Короче, сегодня я прохожу метель. Главу с Юджином. Так. О, все. Тихо. Аккуратненько. Блин. Ключ. Ага. Аккуратно. Тихо, собачка, тихо. Берем нож. Берем. Все. Черт, надо закрыть. Быстрее, иди, так. Так. Оп, приседаю. О, здоров, начальника. Сегодня все было хорошо. Я ничего не натворил. Нет, покажу. Все так, я все проверил. Господи. Не надо. Я свет выключить забыл. Да не надо, не бей. Не бей меня, начальника. Да ё-моё. Так. Я с тобой, собака, еще разберусь. Так, тут свет не горит. Тут скотчем все обмотано. Стоп, подожди-ка. Я отсюда разве не дотянусь? Все. Так. Все, погнали. Подошло. Ой, блин, отмычка-то мне уже не понадобилась, конечно. Угу. Черт, а чё? Так, что-то... Стоп. Нужно сначала открыть. Ну, конечно. Как же еще? Отсюда я не вижу, что там за цифра, но постараюсь посмотреть. Пока что закроем. Свет мы выключим. Ничего не происходило, начальника. Я никуда не ходил. Мышка-то все еще у меня. Так. 0,25. Можно как-то побежать? Бегать нельзя? Понятно. Так. Открываем. Закрываем. С начальника все понятно. Берись. Так. Нужно сначала сходить все это там. Так. Выключаем свет здесь. Так, пока что закрываем. Уходим. Черт, закрывайся. Так. Ставься, метла. Как мне ее поставить? Ставься. Свет вырубаем. Закрывайся. Черт. Он клетку не замечает же. Такой баг был.
Все нормально, нашальника. Все хорошо. Он там стоит, а тут я такой в окошко зырю. Чё не так, начальника? Фух. Нашальника сваливается. Это хорошо. Так. Сейчас начальника сфигачится отсюда. Так. Чё? Чё, реально ничего? Вот засранца, а? Нам нужен ключ оттуда. Так. Здесь нет ничего уже. Вторая дверца. Сейчас закрыли. Свет на всякий выключаем. Черт, заряд батареи маленький, ну пофиг. Так. Ключ. Возвращаем на место. Я ж все там сделал, да, я все сделал. Тут ничего нет. Где же мне смазку найти? Так. Ничего. Давай. Берем ключ. Закрываем. Теперь это закрываем. Закрывайся, кому сказал. Ну, закройся. Закройся. Как это закрыть? Блин. Нужно было присесть. Входим в капканыч. Где же у нас может валяться рукоятка от топора? Я, походу, примерно знаю, где она. Так. Нам нужен ключ от этой штуки. Так. Аккуратненько. Вот тут капканус. В травке. Смотрим. Ключ от нее отсюда. Давай ключ. Черт. Закрой дверь. Так, все. Вроде ничего страшного нет. Черт, нужно закрыть. То есть нужно выключить свет. Ничего, успеваем, все нормально. Так, все. Все хорошо, все отлично, все круто. Мы успели. В принципе, клетку можем не закрывать, но вдруг бак может сломаться. Я точно все сделал. Ничего не оставил. Все круто, все нормально, да? Как я так мог вообще? Да, все на месте. Начальника! Колбаса будет? Да, начальника А. Все нормально. Что здесь не так? Вот и я то же самое говорю. Так. Нужно на зарядочку поставиться. Так. Нашальника ушел уже. Это хорошо. Теперь осталось быстренько выполнить миссию невыполнимо. Готовимся. Черт. Давай. Все. Залазим обратно, залазим. Ничего не случилось. Дверку закрываем. Все не сидим. Все.
Мы ничего не делали. Вот что ты гавкаешь? Что ты гавкаешь? Не надо гавкать. Вот именно. Я же ничего не трогал. Я просто в капкан наступил. Я ничего не трогал. Я ничего не трогал. Вот именно. Какая кровать удобная. Постелено все на ура. Как я мог так затупить? Все? Раз, два, три. Закройся дверь.